Я планирую структурировать полностью компанию, ну, это что касается бизнеса, то есть вывести ее на удаленку. Для меня это казалось всегда очень какой-то сложной задачей, тем более после 4 неудач, ну, де-факто банкротств. То есть я уже как-то боюсь в некотором моменте, знаешь, был какой-то страх даже это делать. Но сейчас, когда я расписал, в принципе, весь функционал организации вот на доске, я вижу, что это, ну, как бы немного, что это решаемо. Просто вопрос времени, наверное, упорства какого-то. Ну и может какой-то момент небольшой удачи, которой у меня никогда не было, но может появится.